Кто мы из мира животных порту? Я медведь. Да. Так, кто у нас Сонька? Овца. Вау. Уже второй ролик. Так, кто у нас Ульяна и... Лев Толстой. Нифига себе. Так, теперь я еще раз. Горилла. Сама горит. Ульяна горилла. Так. Да. О, Лиса. хитрая лиса. Давайте еще несколько раз. О, Бурбур! А як там? Кто ты? Овца опять. Опять 25. Так, макака. Так, опять. Это макака или будет человек? Так. Лев. О май. Так, понятно. Эй. Она даже борт. Ты че, козюли? Макака. Всем пока. Likey